Здравствуйте! В эфире передача «Будем вместе». Поддержка детей очень важна для их успешного развития. Участие в конкурсе – это один из аспектов мотивации детей к их самореализации через творчество. Международный детский фонд «Дети Саха-Азия», уполномоченные по правам ребенка в Республике Саха-Якутия и Центр для детей и юношества Национальной библиотеки проводят семейный конкурс чтецов «Якутия – наш общий дом». Мы в этом году нынче запланировали совместно Международным фондом «Дети Саха-Азия» с уполномоченным по правам ребенка, также вот наш Центр для детей и юношества Национальной библиотеки, конкурс чтецов «Якутия – наш общий дом», посвященный году консолидации в Республике Саха-Якутия. Это семейный конкурс, будут участвовать по 2, по 3 члена семьи. Основной чтец – это ребенок, но также могут участвовать и мамы, папы, бабушки, дедушки. Сам конкурс проводится для детей 10 до 14 лет. Конкурс в очной форме проводится в Национальной библиотеке, в историческом зале. Да, это вот самый красивый зал, по-моему, в нашем городе. Да. Ну, а в заочной форме, да, родители могут присылать заявки до 19 марта. Конкурс проводился в целях выявления и поддержки талантливых детей, содействия их патриотическому духовно-нравственному воспитанию. В этом году год консолидации, как сказал наш глава Айсен Сергеевич Николаев, и поэтому мы избрали тему «Якутия – наш общий дом». О чем должна идти речь? Речь должна идти о патриотизме к нашей республике, о консолидации народов разных национальностей и конфессий. Это укрепит нашу дружбу народов. Поэтому, дорогие наши родители, выбирайте детям такие стихи, чтобы они пошли в зачет. Готовьтесь, у нас очень прекрасные чтецы родителей, и почему-то обычно побеждают папы со своими детьми. Желаю всем прекрасных успехов, чтобы вы доставили себе удовольствие, нам удовольствие, и чтобы ребенок чувствовал себя счастливым. Семейный конкурс чтецов традиционно проводится по инициативе Международного детского фонда «Дети Саха-Азия» и уполномоченного по правам ребенка в нашей республике для утверждения значимости роли семьи в обществе. Победители конкурса получают главный приз от фонда – поездку в Москву. Международный детский фонд «Дети Саха-Азия» с 2014 года, вот уже 6-й год, отправляет детей на празднование Международного дня защиты детей по приглашению Российского детского фонда в Москву. Организуются интересные экскурсии, культурная программа с посещением Большого театра, зоопарка московского, ведущих ресторанов, различных музеев и экскурсий по городу для более чем 10 тысяч детей, которые приезжают со всего мира на празднование большого этого праздника Дня защиты детей. Для того, чтобы отобрать группу детей на поездку по приглашению Российского детского фонда, наш фонд проводит множество конкурсов. Один из них – это конкурс семейного чтения. Победителю этого конкурса будет главный приз – поездка в Москву на празднование Международного дня защиты детей 1 июня. Я хочу, чтобы родители активно подключились к этому конкурсу, вместе с детьми выбрали хорошее произведение и подготовились, чтобы ваш ребенок победил в этом конкурсе. На сегодняшний день одной из приоритетных форм устройства детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, является семейная форма. Ребенок, по разным причинам оставшийся без семьи и попавший в детский дом, испытывает психологическую травму, и важно быть подготовленным для его принятия. Для этого и существует школа приемных родителей, позволяющая гражданам, желающим взять ребенка, разобраться в своих мотивах, личных возможностях и психологической готовности к приему ребенка, оставшегося без попечения родителей. У нас, во-первых, очень много людей в нашем обществе, которые хотят взять ребенка. И это просто прекрасно, что есть такой посыл. Посыл в том, чтобы изменить судьбу хотя бы одного ребенка, хотя бы одному ребенку дать
родительскую любовь, поддержку, с тем, чтобы он сформировался очень хорошо, да, с тем, чтобы он был счастлив в этой жизни. Это очень здорово, но с другой стороны мы понимаем, что мотивы у людей, конечно, бывают разные, и самое главное, у них не очень четкие представления о том, что какие трудности их могут ожидать на этом пути. Поэтому наша школа, мы не запугиваем, мы ничего не говорим, мы просто говорим о том, что может быть. С тем, чтобы они, вот я говорю, действительно понимали, что это такое. И не сразу не опускались руки, там вот оно и началось, вот я читала, вот они гены, вот как мать пошла и так далее. Чтобы они этого не понимали, чтобы они понимали, что за этим стоит нечто другое. И самое главное, знали, что нужно в этот момент делать. Поэтому мы исходим из принципа «предупрежден, значит вооружен». И мы очень общаемся с кандидатами, которые проходили нашу школу. Они к нам приходят и после. Самое больше всего вопросов возникает у родителей после того, как они уже взяли ребенка и уже конкретно с реальным ребенком вместе живут. И это здорово. Потому что это, вопросы приходят, они приходят, рассказывают очень много, они говорят, да, вот действительно, вот сейчас мы понимаем. Когда мы первый раз приходили, нам казалось, это так просто, что воспитывать приемную, я вон 3 вырастила, все хорошо, или говорят, я сама педагог, я знаю, как воспитывать детей, да. Они говорят, мы приходили к вам, и такие наивные, такие прямо уверенные в своей, и школа, она дала возможность увидеть несколько с другой стороны. Мы просто как бы расширяем спектр умений родителя, они уже видят не только то, что было в их опыте родительском, они уже видят другое, то, что у этих детей могут быть свои особенности, о том, что не все дети могут высказать, не могут правильно выразить свои чувства. То есть то, о чем мы рассказываем. Через наш центр обучилось уже около 1000 кандидатов, замещающих семьи. У нас наши слушатели, выпускники нашей школы взяли уже больше 500 детей 2012 года. Мы только рады, что у них все хорошо, что они обрели счастье родительства, что детки живут у нас в любви и ласке, что столько семей, на такое количество семей, счастливых семей у нас стало больше. Это здорово. Мы продолжаем знакомить вас с детьми, которым нужна семья. Познакомьтесь, это Тыгынбек. Тыгынбеку 7 лет. Тыгынбек, покажи, пожалуйста, сколько тебе лет? На пальчиках покажи. 7 пальцев. Во, молодец. Тебе 7 лет, хорошо. Тыгынбек приехал к нам в прошлом году, в сентябре. Мальчик, к сожалению, не говорящий, но он очень хорошо может изъясняться жестами и мимикой. Он учится в подготовительном классе. На занятиях он всегда любознательный, активный, ему все интересно. По характеру мальчик спокойный, добрый, веселый, общительный. Ему нравится рисовать, собирать пазлы, собирать из конструктора Лего разные башни, домики. Несмотря на то, что Тыгынбек не говорит, он очень смышленый мальчик. Понимает и живо реагирует на просьбы. Хорошо и с удовольствием рисует. Возможно, в будущем он станет художником. Тыгынбек – открытый и добрый ребенок. С интересом участвует во всех мероприятиях, танцует, любит подвижные игры. Старательному и послушному Тыгынбеку нравится выполнять задания воспитателей. Положи карандаш и подойди сюда к доске. Сейчас покажешь. Ага. Тыгынбек, это все твои работы, да? Аппликации ты делал. Это кого мы сделали? Скажи. Покажи, как медведь голос подает. Да, хорошо, молодец. А это кто? Птичка. А теперь ты очень хорошо умеешь рисовать машинку. Нарисуй, пожалуйста, тут машинку. Солнышко нарисуй сверху, солнышко. Вот. Солнышко светит. Лучи
глазки еще есть. Хорошо, ротик. Молодец. Вот. Ага. Лучи, вот, хорошо. Еще. Мгм. Как много лучиков. Молодец. Умница. Хома-хома, хомячок, хома рыженький бочок, хома раньше всех встает, щечки моет, шейку трет, подметает хома хатку и выходит на зарядку. Раз, два, три, четыре, пять, хома сильным хочет стать. Мы очень надеемся, что для Тыгынбека найдется очень хорошая семья, которая будет его очень любить и в которой ему будет очень хорошо жить. Мы очень хотим, чтобы он был счастлив. Для ребенка очень важна семья. Важно знать, что у него есть родители, которые его любят. Успешное будущее детей зависит от их родителей, от их ответственного отношения к воспитанию своих детей. Мы встретимся с вами через неделю. Всего вам доброго. До свидания.